Потім, що було ще веселого? Нас хотіли окружити дуже добре. Но ми ж умні, ми біжимо сюди, робимо барикади, все у нас добре. выучаюсь, чтобы быть служиком, ну потому что интернет камер не, не появляются, потому что я сам Бог, я являюсь Богом, а На YouTube и мой канал есть, не буду, не туринцев. Ну скажи, скажи, может, я найду, у тебя там есть видео отсюда? Есть в гостинице, у нас есть видео Ну скажи тогда, щоб я нашел. Э, в гостинице попросите видео а, там есть вот, камера, а там да, есть видео, сам, там да, есть да, видео, как в, а в, в отеле? Да, есть видео, там попросите, <свеча> чтобы пресса срочно сняли <свеча> скажите, что наши раненые и вам а, У меня, честно, вот у меня травмированное колено, собирается жидкость тут. У меня там бинты сейчас с собой мазь, сейчас покажу, что есть. Я с собой мазь в палатке, что сейчас. Остался кошелек от дома. И телефон мой любимый. Откуда ты? С Киева. Ты город, ты представляю город Киев. Большой да, Спасибо. Как тебя зовут? Павел. Павел. Павел Валерьевич, 1998 года рождения. Я Седьмого? Седьмого. Да, молодой. Спасибо тебе. Вы главное, правильные руки. Да? Пожалуйста, вопрос. Что произошло? Вот, я, я знаю, что ты присутствовал во время штурма э, палачного лагеря в 6 утра. Что случилось? Расскажи нам Паша, ну вообще там то есть по-серьезке все происходило, oui. реально? Да, в полной езде всем знаком, выключал в 12-го, кап взял, шмон полный. Там я передал вещи с рукописчастной документацией на ВМС. Я нашел террор, использованный трансфар и нашел щитки. Соответственно, все передано на ВМС. Вот, Паша, ну вот скажи, пожалуйста, а, то есть почему так они не, вот сильно вообще били и не щадили? Потому что подумали, что там приехала... Паша, скажи, пожалуйста, еще. Я видел всего лишь несколько видео, которое велось из отеля Киев, из окна. И как бы да, и, вообще минимальная, минимальная информация. Может, ты хочешь хотел бы что-то добавить? Очень много. Надо, чтобы Украина поднимала. У нас мало очень интересно. Полиция только про Киев не судила, всех человек по нашей информации. Будет очень классно. Спасибо большое, Паша. i a